гендерная социализация. Она происходит через три «и». Первое «и» — это идентификация. идентификация. То есть это я, как человек, в процессе своего развития. Я себя то ли с мужским, то ли с женским. И ребенок, эта, эта идентификация начинается еще с того с момента, когда ребенок еще не начал даже говорить. Но э, в своем социуме, который составляют его близкие люди, папы, мамы, бабушки, дедушки, человек рано или поздно начинает себя идентифицировать каким-либо полом, то ли мужским, то ли женским, либо понимает, что он ни того, ни того четких признаков пола не имеет. То есть по-разному бывает. Но вот это вот личностная идентификация человека. Второе И – это интеракции. Ну или коммуникации, еще можно так назвать. Это И говорит вот то, как мы коммуницируем, контактируем с другими членами общества. И со своими родными родителями, папами, мамами, бабушками, дедушками, сестрами, братьями, но и уже в других институциях. И третье И – это как раз институт. У, вот, человек проходит вот эти три и он попадает в эти институции и через интеракцию с другими людьми он начинает осознавать что можно делать как девочки что нельзя делать как девочки что можно делать как мальчику что можно делать что нельзя делать как мальчику какие разности между мальчиками и девочками как мы вообще коммуницируем как мальчики и девочки и это происходит вообще вот выделены в простых ситуациях в детских сюда очень много, когда девочки-снежинки, мальчики зайчики, там, где они играют, там, девочки с куклами, мальчики с машинками, это все вот как раз и есть вот эта вот гендерная социализация, когда мы усваиваем э, опыт предыдущих поколений, социализируемся, но у нас присутствует на гендерная социализация как мальчиков и как девочки. Вот тот слайд, который Лена вам цитировала, это прекрасно в этом том числе. Когда э, одна часть общества ходит в маленьких коротеньких юбочках и боится лишний раз шаг сделать, потому что будет видно нижнее белье, а другая часть планеты ходит в комбинезонах и брюках и может свободно лазить по деревьям, то это вот и есть как раз принципы разной социализации мужчин и женщин. И тут вот очень важно тоже вот подходы к этому к этому, вообще к этой теме. Поскольку наука молодая достаточно, в принципе, 20 век, как она специально изучается, 60-х годов, молодая наука, поэтому здесь нет каких-либо таких догм и таких вот базовых понятий, над которыми уже никто не спорит. Здесь спорят над каждым словом. И когда в нашем даже кругу я буду говорить какой-то тезис, вы, все равно, вы мне сможете сказать какой-то антитезис, и у нас будет дискуссия, и правду мы можем искать очень долго ключевая э, дискуссия в глобальном научно-общественном мире, она происходит вокруг одного. А, между вот, разницами и неравенством. И тезис, который вот э, изначально, когда эта наука начинала изучаться, гендерная теория, то тезис был такой «мужчины с Марса, женщины с Венеры». Mm -hmm. И мы все такие разные, что мы практически мы говорим на разных языках и понять друг друга не можем. И вот этот глобальный тезис «Мужчины с Марса, женщины с ней, он очень эффективно продвигался многие-многие годы. И э, если вот так вот тезис на изобразить эту вот фразу, то «Мы разные, поэтому мы не равны». <связывая> Чувствуете? <связывая> мы биологически разные, поэтому у нас не Но если женщина, физически слабее. Если действительно только женщина может родить, то поэтому у нас и есть такие роли, такие вот неравенства. Это вот как тезис. Дискуссионный. можно... Да, то второй тезис, который, кстати, предлагает Майкл Килл, и он его очень красиво сформулировал хорошо, но, опять-таки, это не истина в последней инстанции. Дискуссии продолжаются, и есть специально у меня презентация, мы сегодня, к сожалению, не сможем рассмотреть по именно глубине изучения этой темы. То вот Майкл Кимов говорит как раз о том, что, вот, послушайте, игра слов, но тем не менее, мы не равны, поэтому мы разные. Мы не равны, то есть общество не неравность в обществе изначально существует, неравные отношения, неравные возможности, неравные ситуации, которые не социализируют нас не разные не разные не разные. Раз. То есть, по сути дела, если бы э, мы все ходили в джинсах и комбинезонах, то по сути дела девочки точно так же могут лазить на деревья. И практика 21 века показывает, когда девочка в джинсах и комбинезонах у нее нет ограничения, ходить только в брюшек и только в баланах, она точно так же может быстро бегать, лазить на деревья э, и быть такой же успешной. Если мне говорить девочкам, что у них нет способности к математике, то они будут точно так же наравне конкурировать с мальчиками в технических науках. И э, исследования показывают, вот опять же э, можно почитать источником вот когда гендерно смешано, э, ну то есть когда в группе мальчики и девочки учатся, то... Получается, что мальчики лучше знают математику, им как-то легче разберется, а девочки больше в И э, вот э, потом, как бы девочки идут в гуманитарные вузы, мальчики в технические, потом они выходят на рынок труда, девочки-учителя, мальчики у нас инженеры, космонавты и так далее, то есть технические профессии, которые более высоко оплачиваются, чем частный колледж, в котором учатся только девочки, то успехи в математике, они конкурируют друг между другом, и они в э, математике знают лучше в принципе. То есть э, они не знают, что они хуже эту математику усваивают, поэтому они э, уровень знаний показывают по математике такой же высокий, как и мальчики в других колледжах. И об вот этого не сказали. Вот. То есть вот это вот ну, как бы иллюстрация того тезиса, что мы э, не равны, поэтому мы разные. И вот этот базовый тезис, э, потому что неравенство в обществе существует, они формировались многие века. И тут мы